на данный момент у нас уже есть 11 определенных локаций. Вот, это будет Березовая роща на улице Пухова, лесопарк Алопщина, берег Десна Юдача МТУ, Березняк микрорайоне Коты, Золотой пляж, берег озера Земснаряд, берег Десны в районе Переправы как в Буровице, берег реки Стрижин в районе Липероводочного завода, лес в районе Старой Подусовки, парк воздельского монастыря и городской парк культуры и воды. Все эти локации мы э, и сейчас еще открыты регистрации, мы ищем координаторов. Это, скорее всего, будут э, общественные организации, которые могут провести и хорошо скоординировать акцию на этих локациях, а также могут популяризировать свою деятельность и провести какие-то сопутствующие мероприятия. Так как в этом году э, всеукраинская акция по уборке территории планируется в формате экологического фестиваля, то мы бы хотели, чтобы помимо элементарной уборки, организации, которые занимаются популяризацией активного отдыха, могли устроить какие-то интересные мероприятия для детей, для школьников, для студентов, и таким образом еще больше привлечь внимание к акции и как можно больше привлечь, привлечь людей. Также, если будут какие-то еще предложения по локациям, запланированным, это могут быть не только любимые места отдыха, а и те территории, которые требуют непосредственно сейчас уже помощи. Вот, мы готовы их также рассмотреть и включить в общий план. Также в соцсетях мы сейчас проводим информационную кампанию и собираем информацию по загрязненным участкам. Мы просим людей фотографировать загрязненные места и выкладывать их в социальные сети, для того, чтобы мы могли правильно оценить ситуацию и правильно распределить волонтеров.